Приветствую всех телезрителей телеканала Якутия-24. Я Марфирина Алексеева в программе News on Air. И сегодня я расскажу о шикарных работах художника Николая Рязанского, о местном производстве и о многих других интересных новостях, касающихся нашей Якутии. Приступим! Повседневный быт сельской жизни, богатый духовный мир тружеников – все это яркими красками, нарисованными в работах талантливого художника Николая Рязанского. Он родом из Амгинского улуса, сам долгое время работал строителем. Но начиная с 90-х годов в свободное время стал заниматься живописью. Николаю Рязанскому в этом году исполняется 60 лет. И юбиляр-художник считает, что свое творчество он посвящает увековечиванию простых сельских жителей, своих земляков. Красиво выраженные работы с философским взглядом амгинского художника были высоко оценены на российских конкурсах и выставках. Сейчас выставку Николая Рязанского можно увидеть в культурном центре «Сергеляхские огни». Выставка будет работать до 12 апреля. Это же надо так уметь передать на холсте кисть масляными красками, как дети резвятся, играют, их движения, эмоции, да еще и так удачно подобрать цвета. Он очень хорошо с этим справляется. Цвета, настроение – это его сильная сторона. У него очень сильные картины. Это моя работа, занявшая второе место в международном конкурсе «Усы Дали», испанский конкурс. По-моему, в прошлом году или позапрошлом году. А так написано в 2015 году. Как видите, такая философская такая работа. Долго думается, философская работа. Все вынашивается, потом выходит. Мне кажется, получилось. В заднем плане такой тень стоит человеческий, если заметили. Он давлеет человек над человеком, скажем. Не лошади, а человек человеком давлеет. Базы из мобильных домов ведут на территории национального парка Ленские столбы в местности Усть-Ботума. Уже в этом году, в этом сезоне в Якутии ожидается увеличение спроса на услуги местного турбизнеса и рост потока туристов из других российских регионов. Так в республике ставку сделают на экологический и экстремальный виды туризма. Это водные сплавы, премиальная охота и трофейная рыбалка, арктические речные круизы и автотуры. На сегодня в регионе функционирует 78 турбаз, а также реализуется 227 туристических маршрутов. К примеру, одно из туристических мест в Мирнинском районе – это природный парк «Живые алмазы Якутии». Сейчас там особое время, а все потому, что проснулись любимцы посетителей – медведи. В этом году мохнатые симпатяшки проснулись в конце февраля. После пробуждения косолапых не кормили неделю, дали время желудку очиститься. Сейчас Умка и Леха вернулись к обычному рациону питания – это фрукты, овощи, их обожаемая сгущенка, сено, хлеб. В спячке животные провели 4 месяца. В живых алмазах, говорят, засыпают звери обычно в 20-х числах октября и в 20-х числах февраля уже просыпаются. Местные павлины тем временем распушили хвосты, самцы привлекают самок. Еще одни пернатые пока прячутся в клетках. Фазан нынче взяли пару штук. Думаем, может, у них свои будут, потомство свое. Но мы их пока содержим в клетках. Парк «Живые алмазы» перешел на летний режим работы. Покормить и сфотографировать благородных оленей, бизонов, кроликов, яков и прочих постояльцев посетители могут каждый день с 10 утра до 8 вечера. Билет для взрослых стоит 200 рублей, в 2 раза меньше для школьников, а малышей пустят бесплатно. Кстати, детям можно воспользоваться приятным бонусом туристическим кэшбэком. Основная программа туристического кэшбэка в России уже завершилась досрочно, к сожалению, а детская все еще действует. Программа продлена еще на 5 месяцев. Купить путешествие и получить возврат можно до 8 апреля включительно. Участники акции получат 20% стоимости тура по России, но не более 20 тысяч рублей. Россияне смогут получить их в течение 5 дней при оплате тура картой «Мир», зарегистрированной в программе лояльности. Жители Центральной России, приезжайте к нам в Якутию, ну а мы, якутяне, поедем погреться на песочке к вам.
Традиционные якутские ножи признаны лучшими в стране. В Москве завершилась 44-я международная выставка продажи «Клинок, традиции и современность». На этом форуме мастера из разных регионов России и из-за рубежа представляют ножи и другие уникальные холодные оружия. Участником выставки стал Александр Ючугаев из Татинского улуса. Уже больше 40 лет он занимается изготовлением якутских ножей. Наш земляк увез на родину сразу 2 главных приза. Первое место в категории «Национальный нож», также еще одно первое место в конкурсе «Художественные изделия». Причем его нож под названием «Слышу запах белого шамана» Уру-Ноюн стал настоящей сенсацией выставки. Эту работу высоко оценило не только жюри, но и представители Государственного исторического музея на Красной площади. И теперь этот нож станет частью уникальной коллекции музея. Такой шанс бывает в жизни только один раз, мне кажется, так я думаю. Вот. Поэтому мы очень рады. У людей, когда смотрят этот нож, много вопросов возникает. Спрашивают, несмотря от этого национальности, даже якуты удивляются. Я чисто удивлен, если честно. Работа очень достойная. Сейчас, как никогда, по понятным нам причинам, стала очень актуальная местная продукция, местное производство. К примеру, в Сунтарском улусе имеется 5 предприятий по производству молочной продукции. Сегодня я расскажу об компании «Юрдел». В предприятии широкий ассортимент производства, спрос растет, и на сегодняшний день цель компании еще увеличить свои возможности и расширить линейку производства. В ближайшее время планируется начать производить сыр, но сейчас введена уникальная новинка. Уверена, что мало кто пробовал молочный кисель. Я попробовала. Из сыворотки, оставшейся от производства творога, придумали и начали производить кисель. Кисель оказался густым, думаю, его можно даже разводить с водой и так пить. За один день более 300 йогуртов выпускаем по заказу, обеспечиваем все население. Вся наша продукция натуральная, йогурты разные с земляникой, с черешней, вишней, ассортимент большой. Также кефир, сорот и вся молочная, а также национальная продукция. И каждый день все это именно отсюда отправляется. В селе Кентик Верхневилюйского улуса ежегодно проводится конкурс кузнецов. Одним из интересных видов конкурса является прорубывание проруби на озере. Каждый участник на скорость и качество делает 3 проруби. Есть специальные шаблоны для измерения ширины, так что схитрить не получится. Для этого конкурса нужна сила, выносливость, упорство и расчетливость. Важным моментом является качество пашни. Участники-кузнецы сами делают их, поэтому каждый носит пашню, которая подходит именно ему. А победителем стал Николай Дьячковский из Мегино-Кангаласского улуса. А теперь немного из арктических новостей. В арктические районы Якутии по Северному морскому пути завезут 1500 тонны продовольствия силами собственного флота. Это сократит транспортные расходы и позволит снизить стоимость продуктов. Важнейшей задачей работы правительства и республиканского оперштаба является бесперебойная доставка продовольственных товаров. Весь объем продовольствия будет закуплен в Краснодарском крае и доставлен для обеспечения Булунского, Устьянского, Верхоянского, Эвено-Бытантайского, Нижнеколымского, Среднеколымского и Верхнеколымского районов. Завоз планируется осуществить на судне компании «Якут-Оптор» в теплоходе СТК-1012, который в рамках подготовки к навигации до 30 апреля будет находиться в Ленинградской области на ремонте. Оттуда судно встанет под загрузку в Краснодарском крае. Далее до конца июля будет разгружено в Черкесском Нижнеколымского района с попутным заходом в Тикси Булунского района. В прошлом году была усилена работа по обеспечению северных районов продуктами. Отклик от жителей Арктики огромный. Наличие овощей и фруктов на прилавках по доступным ценам оценили все жители. Исэх на протяжении многих веков отмечается в день летнего солнцестояния. Это самый масштабный и важный праздник у народа Саха. Его еще называют Якутским Новым годом.
Его отмечают во всех улусах и районах республики. Но самый масштабный и всеобщий эссех – это эссех Олонхо. В этом году он пройдет в Верхневилюйском улусе. В рамках празднования будет организовано 13 культурных мероприятий. Также планируется проведение 4-го международного фестиваля встречи шедевров ЮНЕСКО на земле Олонхо. Будут организованы спортивные состязания, а также реализованы проекты по благоустройству территории, по строительству муниципальных дорог. Что, конечно же, очень хорошо скажется на качестве жизни населения, ну и, конечно же, на туризме по Якутии. Он станет более доступным. К слову, в этом году в районе объявлен год родного языка Иетыла. В буквальном переводе это материнский язык, что символично объединяет год матери и год культурного наследия в республике. Ну, на сегодня это все. Смотрите News on Air. Встретимся с вами завтра в это же время. И я расскажу о самых интереснейших событиях, касающихся туризма, традиций и быта нашей Якутии. До встречи в эфире.